В это сложно поверить, но исполинские леса прошлого выглядели именно так. На фотографии можно увидеть тяжелый труд калифорнийских лесорубов. Обратите внимание, диаметр пня в 3-4 раза превышает рост обычных рабочих. Соответственно, по формуле роста деревьев, диаметр этих деревьев равен приблизительно 6 метров, а высота более 100 метров. Но сколько же времени эти гиганты росли на нашей планете? По приблизительным подсчетам, это не 100, не 500 и даже не 1000 лет. Каким образом деревья выросли такими большими, до сих пор остается большой загадкой. Предположение ученых я загрузил в свой закрытый телеграм-канал, смотри в описании профиля.